она ругала, ущестила, она чистила, всех прабабок приплюсовала, внучек, правнучек прихватила, всем-то в доме и на погости перемыла, стряхнула кости. Дескать, ты и сама такая ж, мол, кладешь пятно на бригаду, девка-модницам потакаешь, труд полегче даешь по блату, а жене бригадира мужа, где похлопать не да похуже. Не знает об этом Сталин, не случайно в правлении скрыли, как тут данный вопрос поставлен, как тут женщине режут крылья. Припечатал бы всех указом, он да разум вернул бы сразу. Уж ругала она, ругала, ущестила она, чистила, всю политику перебрала, консерваторов прихватила. Мол, и наш председатель тоже иногда твердолоб похож. Проходил из победы шорник, видит, жаркой была атака, сам из тех из мужей ученых посочувствовал ей, однако. Раз к бабам внимания нету, намекни, заберем в победу. Позабыл человече добрый, если женщина зла, не трогай. Чуть сказал, как спылит Алена, да не тычь мне своей победой, да колхоз наш определен намного лучше победы этой. Да с прополкой у вас отстали, огороды позарастали, ваша рожь на вершок короче, ваш ячмень угоден суроче. Наши парни ваших плечистей, наши девки поголосистей, бригадирши нашей газета напечатала два портрета. Областное красное знамя не за вами будет, за нами. Ты скажи своим бабам вот что, душу женскую растревожим, лен зарос у вас, это точно, рук нехватка, придем поможем. Чай, приятели, соседи, чай, живем по-людски на свете. А за доброе слово на вот ешь, шагай, да не будь сварливым. Шорник слушает ветер в травах и хрустит золотым наливом, и смешно ему, и обидно, и дивясь он разводит руки, чтобы женщин понять, как видно, нет на свете такой науки.